Что, всем привет. Решила себе сделать мастерскую, потому что весь хлам складировался дома, там в беседке, то дома, то в беседке. А сейчас выгнали оттуда провода, все провода, не провода, и решила сделать. В общем, есть у нас в частном доме подвал старый, никто в нем ничего не делает, а я решил сделать себе мастерскую там. Убираюсь уже. Тут все было грязно, завалено, но более-менее сделал. Какую-то дверь еще поставил. А сам подвал, вот он. Еще фонарик на лбу. Сейчас закрою двери. В общем, все завалено здесь мусором, все грязное. Но это не мой, у нас частный дом на 4 семьи. Это двери здесь тоже какие-то стоят. Тоже все завалено. Этим подвалом никто не пользуется. Здесь такая хорошая комнатка была бы для меня. Потолки где-то 2,5 метра. Тоже большая комнатка такая. Было бы неплохо. Но это не наше. В общем, дом стоит 43-го года. И здесь вот печка еще раньше была. Раньше здесь жили какие-то очень богатые люди, в общем. И эти подвалы не держали как это сказать, электротех. Света здесь нет, я еще пока не провел. И в подвалах, этих вот подвалах прислуги, короче, у них жили. Здесь еще вот комната. Фонарик плохо показывает. Сейчас, секундочку. В общем, вот. Сейчас еще на телефоне. Вот. Большие комнаты в подвале. Здесь тоже вот все завалено, в общем. И я решил себе взять один, который, ну, наш, личный. Здесь много грязи было, уже повыносился. В общем, вот. Ну, я уже повыметал, тут бутылок было просто ужас. Вот такая вот комнатка. Ну, не знаю, сколько здесь у нас. 3 на 2 где-то. Где-то вот 3 на 2 где-то такая комнатка. Сейчас убираюсь. Разровнять надо еще эту землю, чтобы было ровненько. Застелим полы. Ну, положу доску какую-нибудь. Подшить потолок. И все, и красота. Ну, здесь чуть сыпется. Здесь немного сыпется. Но это подошьется, ничего страшного. И будет уже своя мастерская. Никто не будет мозги там трепать. Говорит, давай, убирайся, убирайся. Потому что дома, когда начинаешь работать, начинаются крики. А так спустился и работайте потихонечку. Как-то так. Ну, в общем, по мере поступления работы буду показывать все, рассказывать.